Я всех приветствую на моем канале. Сегодня я покажу, как я связала вот такую сумочку. Покажу и расскажу. Я сегодня буду вязать из рафии Испи. У меня цвет сандалвуд. Расход у меня будет чуть меньше, чем 1,5 мотка. Вес изделия 150-160 грамм примерно. Мне понадобится крючок под номером 3,75. Я вяжу узоры из столбиков с накидом крючком 3,75. Мне так больше нравится, получается посвободнее. Вы можете использовать крючок 3,5. Я его буду использовать в конце во время обвязки. Можно также брать крючок под номером 4. Если у вас достаточно плотное вязание, то возьмите крючок тогда побольше, потому что это филейная сетка, нам не нужно плотно вязать. Так, также нам понадобится 6 маркеров. Я взяла 2 одного цвета и 4 другого цвета. Можно также использовать отрезки рафии разных цветов или какого-то шнура. Значения не имеет. Ножницы нам нужны будут. Клей для соединения рафии. Также я его использую, когда прячу кончики. Ну и сантиметровая лента, чтобы ориентироваться по размерам. Рафию в этот раз я не буду отпаривать. Я буду вязать с мотка. Обычно я ее отпариваю, когда вяжу какие-то плотные узоры. Сегодня я ее не буду отпаривать. Буду вязать прям так. Начинаем вязание с наборного ряда. Наборный ряд у нас будет 43 воздушные петли. И начинаем вязать так. Держу кончик, фиксирую его. Крючком делаю вот такой оборот и провязываю как воздушную петлю. Это такая закрепочка, нулевая петля, можно сказать. И далее набираем 43. 1, 2, 3, 4, 5. 43 воздушные петли. Это у нас наборный ряд. Далее у нас донышко будет вязаться из 4 рядов. В 4 рядах мы будем делать, формировать донышко, будем делать закругление. У нас будет в каждом ряду по несколько прибавок. И далее мы переходим к вязанию стеночек и потом переходим на ручки. Сейчас мы начинаем первый ряд. И в первом ряду нам нужно сделать прибавку, которую мы сделаем в третью петельку. Отступаем 1, 2 и в третью воздушную петлю мы делаем столбик с накидом. Провязываем одну воздушную петлю и в следующую воздушную петлю наборной цепочки мы вяжем 2 столбика с накидом. Прибавка сразу в следующую. Раз, два. Теперь воздушная петля. И далее идем уже по узору. Узор у нас будет вязаться так. 2 столбика с накидом в подряд. 1 пропускаем. Когда пропускаем, вяжем воздушную петлю. 2 столбика с накидом подряд. 1 пропускаем. Когда пропускаем, вяжем воздушную петлю. Вот сейчас мы связали 1 воздушную петлю, и дальше у нас идет узор. Пропускаем, вяжем столбик с накидом. В следующую воздушную петлю вяжем столбик с накидом. Воздушная петля. Здесь пропускаем, вяжем столбик с накидом. Вяжем за половинки. 1 и 2 подряд. Воздушная петля. Здесь пропускаем, вяжем следующий столбик с накидом. Следующий столбик с накидом. Следующий пропускаем, значит вяжем воздушную петлю. И опять следующий столбик с накидом. Следующий столбик с накидом. Следующий пропускаем, значит вяжем воздушную петлю и через 1 столбик с накидом. Следующий столбик с накидом. Воздушная петля, пропускаем столбик с накидом. И так вяжем до конца ряда. Не довязываем
3-4 столбика и начнем делать закругление по первому ряду. Довязываем. У меня осталось в наборном ряду недовязанных 3 воздушные петли. Я связала 2 столбика и сделала воздушную петлю. Теперь пропускаю 1 и вот сюда, в предпоследний, вот сюда делаю прибавку. 2 столбика с накидом в одну воздушную петлю. Раз и 2. Делаю воздушную петлю и вот сюда, вот в эту первую петельку провязываю 2 столбика с накидом, как прибавку. Провязала первый. И уже немножко направляю вязание, разворачиваю. Сюда же вяжу второй. Так, хвостик. Связала второй. Делаю воздушную петлю. Вот сюда, где я только что сделала прибавку. Сюда же, по этой стороне, делаю точно такую же прибавку. За полупетлю прибавка, раз и 2, воздушная петля, и шагаем дальше по узору прямо напротив друг дружки. Вот этих столбиков мы делаем столбики, напротив пропусков делаем пропуски. Все по узору идем до конца ряда. 1 столбик, 1 столбик, воздушная петля. Я провязываю не туда же, где провязала предыдущий столбик, да, не вот сюда же захожу, чтобы здесь не было вот такой вот дырочки большой. Я беру точно так же, только полупетельку от этой косички. Потом это выглядит вот так, чуть-чуть, как мне кажется, меньше дырочек получается. Вяжем до конца ряда, доходим до вот этой прибавки. Здесь мы будем также делать прибавку и дальше соединять ряд. Довязываем ряд до конца по узору. Я подошла к завершению ряда. И вот здесь, напротив этой прибавки, после воздушной петли, мы делаем также прибавку. 2 столбика в 1 столбик. Воздушная петля. И далее нам нужно теперь ряд закрыть. Вот в этой прибавке находим вот эту косичку, которая была второй воздушной петлей. Вот одна косичка и вот еще одна косичка, а эта косичка это уже от столбика. Вот под эту косичку с обратной стороны я захожу крючком, перемычка осталась, зацепила только 2 стеночки косички. И вот эту воздушную петлю, она немножко больше, чем нужно, и я ее цепляю крючком и вытягиваю наизнанку. Вот так. Вытянула. Рабочая ниточка сзади, петелька ушла тоже назад. Я ее вытянула и ничего с ней не делаю. Если она получилась сильно большая, можно чуть-чуть подтянуть. Дальше. Вот она осталась у меня такой. Я под эту косичку, не вытаскивая крючок, захожу под косичку. Получается туда же, только теперь не с обратной стороны, а спереди. Я зашла, вытащила ниточку, зацепила. Вот так на крючке у меня осталось. И я это провязываю. Раз и еще раз. Я сымитировала столбик с накидом. Далее это у нас начало второго ряда. Здесь мы вяжем 1 столбик с накидом в эту прибавку. В следующую, вот она у нас прибавка. Немножко вид у нее изменился, потому что, ну, она такая здесь немножко из воздушных петель и одного столбика. Но мы ее визуально определили. Вот она.
Здесь мы сымитировали первый столбик с накидом. Вот в этот второй столбик с накидом мы провяжем сейчас еще один столбик с накидом, то есть это уже узор второго ряда, только в раскол. Не под косичку, а в раскол. Провязываем столбик с накидом. Воздушная петля. Идем по узору. Здесь у нас прибавка. Эту прибавку мы сейчас удвоим. Мы сделаем в первый столбик прибавку и в этот столбик прибавку. То есть отсюда у нас сейчас выйдет еще 2 прибавки. Воздушную петлю сделали, вот эту пропустили, пробел этот. И вот в этот столбик первый от прибавки мы делаем прибавку. Столбик с накидом в раскол. Заходим в косичку внутрь, раскалываем и провязываем столбик с накидом 1. И сюда же столбик с накидом 2. Воздушная петля. И во вторую часть прибавки нижней вот этой мы вяжем еще одну прибавку. Точно так же. Весь узор мы теперь будем вязать столбики с накидом в раскол. 1 и 2. Вот так выглядит. Здесь без прибавки. Воздушная петля, прибавка, воздушная петля, прибавка. Далее переходим на вязание по узору. Вяжем вот эту сторону всю до конца, до этих прибавок. Узор, воздушная петля, 2 столбика с накидом, воздушная петля, где пропускаем внизу. Вяжем воздушная петля. Теперь здесь в раскол идем также. Столбик с накидом 1. Столбик с накидом 2. Воздушная петля. Столбик с накидом. Столбик с накидом. Воздушная петля. И поехали дальше до самого конца. Я дошла до вот этой прибавки. Хочу сейчас спрятать вот этот кончик. Я его сразу не ввязала. Он немного мне мешает. Вы можете его сразу ввязать или спрятать потом, как удобно. Я дошла до вот этой прибавки. В первом ряду у нас здесь было 3 прибавки. И вот в эту первую прибавку я сейчас делаю прибавку. Вот здесь у нас пропуск, поэтому я вяжу воздушную петлю по узору. И дальше вот в эту прибавку, в первый столбик я вяжу в раскол прибавку из 2 столбиков с накидом. 1, 2, воздушная петля. И во второй столбик я делаю еще одну прибавку. 1, 2, воздушная петля. Здесь вяжу по узору 1 столбик с накидом. Следующий столбик еще 1 столбик с накидом. Воздушная петля. И здесь в этой прибавке я делаю снова 2 прибавки. Столбик с накидом 1, столбик с накидом 2, воздушная петля и прибавка еще одна, столбик с накидом 1, столбик с накидом 2. Вот здесь такое у меня расширение получилось. Здесь у меня 4 прибавки. Вяжем дальше по узору. Воздушная петля, пропускаем, вяжем 2 столбика с накидом в раскол. Почему я вяжу в раскол? Потому что это не дает полотну косить. Когда мы вяжем под косичку, у нас идет немного смещения столбиков, так как мы вяжем только в одном направлении, без разворотов. Полотно в конце может косить, и сумочка будет с перекосом. Я довязала до вот этой прибавки, делаю 2 прибавки.
воздушная петля, чуть-чуть ее подтягиваю, и вот эта косичка от имитации столбика с накидом предыдущего ряда, в нее захожу, воздушную петлю вытягиваю на изнаночную сторону, чуть-чуть подтягиваю. И теперь с лица захожу под эту косичку и вытягиваю петельку. У меня 2 на крючке, я их провязываю. И вот эту тоже провязываю. Вот эту вот петельку вторую, которую мы провязываем, ее постарайтесь не затягивать, потому что, как вы уже поняли, потом в нее мы делаем соединение, чтобы она была не тугой, потому что мы аж 2 раза сначала сзади в нее заходим, потом спереди в нее заходим. Если она будет тугая, это будет немножко неудобно. Провязали. Мы вышли уже на 3-й ряд. Начали 3-й ряд. В 3-м ряду, в этом месте, где мы только что подняли столбик, нам нужно связать еще 1 столбик, как прибавку. В эту же точку делаем накид и провязываем столбик с накидом. Воздушная петля. Как вы, наверное, уже догадались, сюда нам нужно сделать еще 1 прибавку. Делаем ее уже в раскол. 1 и 2. В этом ряду это у нас единственные 2 прибавки, ну то есть 2 прибавки первые, и вот здесь будут точно такие же, на этой стороне 2 прибавки. Все остальное в 4-м ряду вяжется по узору. Далее у нас идет воздушная петля, вяжем столбик с накидом сюда, столбик с накидом сюда, воздушная петля, столбик с накидом сюда, столбик с накидом сюда, воздушная петля, пропускаем, и далее по узору до самой следующей прибавки на закруглении, которая будет у нас на торце. Вяжем, встречаемся на прибавке. Я уже вот провязала до 2-го закругления, здесь все вяжем по узору, не теряемся. Где была прибавка, там провязываем по 1 столбику. Вот в эту прибавку тоже вяжем по 1 столбику. Между ними делаем, между вот этими каждыми 2 воздушную петлю. И вот дошли до вот этой центральной не прибавки, которая была у нас в предыдущем ряду. Тут не было прибавки. И теперь в этом ряду мы в каждый столбик сюда сделаем по прибавке. Первая прибавка, столбик с накидом, воздушная петля, сюда вяжем столбик с накидом, еще 1 столбик с накидом, воздушная петля. Между прибавками провязали воздушную петлю. Все, дальше идем по узору. Сюда вяжем в подряд по 1 столбику, воздушная петля, в нижнюю прибавку тоже по 1 свяжем, столбик с накидом 1, столбик с накидом 2, воздушная петля. И дальше идем по узору до конца. И здесь у нас уже 2 прибавки связаны, здесь мы только закрываем. Вяжем по узору до конца ряда. И в эти 2 прибавки мы точно так же вяжем столбик, столбик, пропускаем, столбик, столбик, воздушная петля и закрываем. На закрытии я подключусь. Довязываем ряд. Делаем закрытие. Провязали по узору последние столбики, воздушная петля. И вот сюда. Вот это вот косичка. Сзади вытягиваем назад воздушную петлю, чуть подтягиваем. И вот
спереди под косичку. Заходим и вытягиваем рабочую ниточку, делаем петельку. Раз провязали, два провязали. Вяжем 4-й ряд, последний ряд донышка. Здесь у нас было 2 прибавки. И в этом ряду, в этих местах, прибавки мы не делаем. Мы провязываем по узору столбик с накидом, столбик с накидом. Пропускаем, воздушная петля, столбик с накидом, столбик с накидом. Провязали. Воздушная петля. И нам теперь нужно сделать 2 прибавки сюда и сюда. Первая прибавка. Воздушная петля, вторая прибавка. Воздушная петля. Все. На этом уголочке у нас больше прибавок не будет. Вяжем до следующего поворота, до вот этого места, где уже понятно, да, будет прибавка. Вяжем. Дошли до места, где будет прибавка. Вот эти 2 прибавки в предыдущем ряду, вот они 2. А перед ними, которая не прибавка, вот сюда мы делаем 2 прибавки. Первая прибавка, воздушная петля, сюда вторая прибавка. Воздушная петля. Дальше в эту прибавку 3-го ряда мы провязываем без прибавок столбик, следующий столбик, воздушная петля, пропускаем, в этот столбик вяжем столбик, следующий столбик, воздушная петля, и вот сюда делаем 2 прибавки, пропускаем по узору, и в этот столбик 2 прибавки, одну прибавку раз, воздушная петля, и сюда сразу рядом еще одну прибавку 2. Воздушная петля, и пошли вязать по узору. Доходим до конца ряда, и у нас здесь осталось еще 2 прибавки зеркально этим 2 прибавкам. Провязываем их 2 столбика сюда, прибавка, воздушная петля и прибавка вот сюда. Раз, 2, воздушная петля. И закрываем. Здесь можно чуть все подтянуть, поправить, чтобы это все было у нас симметрично. Сейчас закроем ряд, как обычно, все тем же способом. Так, подтянули. Крючок можно не вытаскивать, это я просто, чтобы мне было удобнее показывать. Подтянули и сюда же заходим, вытягиваем, провязываем, провязываем. Все, на этом вязание донышка закончено. Смотрите, хоть мы вязали в раскол, да, все равно есть немного скос. То есть мы на них смотрим, они у нас с наклоном влево идут. Что делаем? Делаем ВТО с изнаночной стороны, вот наша изнанка. Берем утюг. Можно не выравнивать прям поверхность, да, если вы хотите, чтобы донышко сохранило свою вот такую вот форму лодочки. Потому что оно у нас не плоское. Оно у нас формы лодочки. Мы просто даем пар на расстоянии 3-4 сантиметра от полотна. Даем пар и руками мы просто задаем направление столбиком. То есть мы их в обратном направлении немножко подтягиваем, чтобы у нас полотно вот не косило. Вот так наше донышко должно стоять. Мы его слегка просто
в другую сторону расправляем. После этого мы переходим к вязанию 5-го ряда. И с 5 по 24 ряд мы вяжем по рисунку. Полностью повторяем 2 столбика с накидом, воздушная петля, 2 столбика с накидом, воздушная петля. Мы вяжем полностью все тело сумки одинаково. Чуть не перепутала, вот лицо. 2 столбика, воздушная петля, 2 столбика, воздушная петля, 2 столбика и так далее. Вяжем и соединяем ряды точно таким же способом, как я показала. И в начале и в конце 24 ряда мы с вами встречаемся. Итак, я сделала ВТО. Несколько движений вот в таком направлении. Вот так. И все. И у меня столбики выровнялись. Здесь я не стала выглаживать и не делать ровное донышко. Оно вот такой формы. Формы лодочка. Краешки вот подняты. Все, теперь продолжаем вязать по узору. Поднялись, сделали столбик с накидом. Второй столбик с накидом. Воздушная петля. Столбик с накидом в предыдущий ряд. Столбик, столбик. Воздушная петля. И так далее. В общем, я провязала 24 ряда и померила высоту, и мне показалось этого мало, и я решила связать еще 2 ряда. То есть я связала в общей сложности от самого начала до конца, до верха 26 рядов. У меня это получилось 30 сантиметров. Предыдущую сумку вязала, у меня в 30 сантиметрах было 24 ряда. Поэтому я планировала связать 24, но вот так бывает. Здесь столбики получились у меня короче, и поэтому на высоту 24 рядов у меня не хватило. Вяжем свою высоту. Может быть, у вас это будет 25 рядов, или 24, или 26. В общем, довязываем. И теперь я отрежу ниточку, вытягиваю кончик, выпускаю. Беру вот такую иголочку, можно использовать тонкий крючок или этот же крючок. И закрываю, делаю фальш-петлю, то есть соединение не делаю вот в эту петельку, точнее вот в эту петельку, не в которую мы делаем обычно соединение, а следующий столбик. Под косичку завожу ниточку и возвращаю ее вот сюда, откуда она выходит. У меня получилась такая косичка. И теперь с изнаночной стороны мне нужно эту ниточку спрятать. Заходим под перемычку вот сюда и уводим ниточку вниз. Далее просто прячем ее в столбиках подальше, чтобы она не выскочила нигде во время эксплуатации сумки. Я увожу ее куда-нибудь, где поплотнее можно ее спрятать. Вот сюда дойду сейчас. Здесь нигде не видно ее. И вот здесь сейчас ее закреплю. Беру клей, обычный канцелярский. Можно использовать текстильный или любой другой клей, который подходит. Чуть-чуть ниточку на себя тяну потуже. Промазываю здесь это место. Слишком много получилось.
промазываю, отрезаю кончик и обратно растягиваю. То есть сначала подтянула, а теперь как бы, чтобы ниточка втянулась обратно в столбик. Все, там сейчас клей засохнет и зафиксирует. И продолжаем теперь вязание. Что нужно сделать? Нужно нам сделать снова ВТО, так как у нас видно, что здесь немного все перекошено, не сильно, но есть. Мне нужно сейчас, чтобы все столбики смотрели ровно вертикально. Сейчас давайте покажу. Я вот здесь с одной стороны уже наметила, где у меня будет ручка. Покажу, как сделала это с другой стороны. В общем, сложили пополам. По идее, у вас должно все вот так же выглядеть, как у меня. Как себя проверить? Смотрим на наши прибавки в 4-м ряду. Находим их. Вот они. 2 и еще 2. Вот последние 4 прибавки. Вот 2 и вот 2. И вот она серединка наша. И вот так у нас должно сложиться все. Сюда я ставлю маркер для ориентира. Это серединка. И здесь точно так же ставим маркер. Себя проверяем, чтобы между прибавок. Вот так, ровно посередине. Все, поставила маркер. И теперь отсчитываю по 7 пар в каждую сторону от маркера. Вот эту пару считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Позади нее вот здесь вот, как бы в пробел в этот ставлю маркер. 1. И в другую сторону считаю от него. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И вот сюда между столбиками ставлю маркер. Все, с двух сторон одинаково делаем. Проверяем. Между вот этими маркерами у нас остается по 6 пар. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И с другой стороны. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Смотрите, все должно быть симметрично, когда сумка отпарена. Когда мы переходим на ручки, вы уже должны видеть, что у вас все ровненько. Все, и с этого момента мы начинаем вязать ручки с любой стороны. Начинаем вязание вот с этой пары. Берем нитку с мотка, вяжем сбоку. Серединка у нас остается пустой, и вторую ручку мы вяжем после. Берем ниточку, просто ее присоединяем. Вот в этом месте столбик в раскол. Вводим ниточку. Делаем фальш-петлю вот таким способом. И провязали. Следом делаем второй столбик. Можно зацепить хвостик. И провязываем столбик с накидом. Воздушная петля. Хвостик я потом буду прятать вниз по столбикам. Загибаю его, чтобы не мешало. Воздушная петля. И идем по рисунку до маркера оранжевого. Вяжем 2 столбика с накидом. Воздушная петля. 2 столбика с накидом. Воздушная петля. И так далее. До оранжевого маркера. Зеленый маркер я не убираю. Я буду на него ориентироваться еще впоследствии. Дошли до маркера. Теперь нам нужно развернуться и вязать в обратном направлении. Это у нас будут изнаночные ряды. Все столбики с накидом мы вяжем в раскол. Поворачиваемся, делаем
2 воздушные петли и разворачиваемся, вяжем в обратном направлении. Эту пару мы сразу пропускаем, начинаем вязать во вторую пару. Столбик с накидом в раскол сюда же, вот так же в серединку, и выходит вот здесь, где косичка. Вяжем по узору 2 столбика с накидом, воздушная петля, 2 столбика с накидом, воздушная петля. Вяжем этот короткий ряд, не довязывая 2 последних столбика. Вяжем последние столбики вот сюда. Вот эти 2, которые были у нас первые, мы их уже не вяжем. Вяжем по узору до предпоследней пары. Довязываю последнюю пару в этом ряду. Делаю 2 воздушные петли и разворачиваю вязать. Начинаем третий ряд ручки. Третий ряд он лицевой. Пропускаем первые 2 петли и вяжем до конца ряда. Схема будет такая: мы разворачиваемся, вяжем до конца ряда, до вот этой парочки последней, где у нас идет переход и первые 2 столбика. До этой пары мы довязываем, поднимаемся, разворачиваемся и начинаем вязать со второй пары. Я сейчас покажу вот этот разворот. И так будем вязать, пока не сократим до нужного количества. Сейчас у нас в ряду 12 пар осталось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Мы сократили на 2, переход сделали. И далее продолжаем. Вот развернулись и начинаем вязать лицевой ряд. В лицевом ряду в третьем у нас останется 11 пар. 1, 2, 1, 2, воздушная петля, 1, 2, 2, петля, провязываем 11-ю пару, провязали, 2 воздушные петли, разворачиваемся, вяжем изнаночный ряд, начинаем вязать со второй пары. То есть вот эту последнюю провязанную мы будем пропускать в каждом ряду. Делаем накид, столбик с накидом и второй столбик с накидом. Вяжем 10 пар. Доходим до вот этой. Десятая пара, провязываем ее и делаем 2 воздушные петли. 1, 2. Вяжем лицевой ряд. Пятый лицевой ряд, в котором мы сразу пропускаем вот эту пару и вяжем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И так далее. В каждом ряду у нас будет сокращаться на 1 пару, пока не останется вот таких 4 пары. От маркера 2 сюда и 2 сюда. Вяжем вверх, сокращаем каждый раз в начале ряда 2 столбика. У нас будет 9. Мы развернемся, сократим вот эту первую часть, провяжем 8, развернемся, сократим на первые 2. Вяжем 7, 6, 5 и 4. Когда у нас останется 4, от маркера по 2 мы начнем вязать уже окончательную часть ручки. Провязываем сейчас самостоятельно. 10 рядов провязала и перехожу сейчас к 11 ряду и продолжаем вязать ручку одной ширины.
нужной длины. Сами определяете, какая вам нужна длина. Как вязать, сейчас покажу. Здесь еще проще. 2 воздушные петли подъема и следующий столбик с накидом провязываем во второй столбик с накидом. 2 воздушные петли подъема, они заменяют нам первый столбик. А воздушная петля дальше по узору. Два столбика с накидом, воздушная петля, еще 2 столбика, воздушная петля и еще 2 столбика, две воздушные петли и разворачиваем и вяжем во второй столбик с накидом. Воздушная петля и так далее по узору. Все, теперь каждый ряд у нас будет вязаться одинаково до необходимой длины. Вяжем самостоятельно. Еще один момент, сейчас покажу в конце ряда. У нас вот по узору здесь 2 столбика. Вот здесь было 2 воздушные петли. И нам нужно накид. И провязываем куда-нибудь за 2 ниточки. Например, вот за вот эти 2. Зацепиться и связать столбик. Опять же 2 воздушные петли. Разворачиваемся. И также само продолжаем вязать по узору. И здесь в конце точно так же провяжем сначала в столбик, и потом вот за 2 ниточки провяжем второй столбик. Я провязала 20 рядов. Вот начиная отсюда, уже где без переходов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21 ряд вяжем так. Воздушная петля. И столбики без накида. 1, 2. Здесь можно прям просто под арочку. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11 вот сюда. Провязываем, вязаем ниточку, оставляем небольшой хвостик, чтобы его спрятать. Прятать мы его будем под обвязкой, можно вот здесь будет спрятать, либо завести с внутренней стороны под столбики. Переходим к вязанию второй ручки. Вторую ручку мы вяжем аналогично первой. Все делаем точно так же. И встречаемся, когда закончим вторую ручку. И дальше покажу, что будем делать. Ну что, я провязала и вторую ручку уже до конца. И сделала 21 ряд столбиками без накида. И что мы делаем дальше? У нас теперь 2 одинаковые ручки, которые заканчиваются вот так. Сейчас на этом этапе мы переходим к обвязке. Делаем ее по вот этому краю, огибаем ручку, проходим вот здесь, переходим на вторую ручку и доходим до конца. Дальше мы ручку соединяем и здесь
переходим на вторую сторону и делаем все то же самое до этого места, откуда мы начнем обвязку. И здесь мы уже закончим вязание и обрежем нить. Маркеры сейчас можно уже все снять, они нам в процессе будут уже не нужны. Начинаем обвязку. Вот в этот же столбик, в который провязали последний столбик без накида, я сделаю еще один столбик без накида. Здесь я буду вязать столбики поплотнее, потуже. Под каждый столбик боковой теперь провязываем по 2 столбика без накида. А вот в эти косички, вот сюда, вот сюда, вот сюда, я буду провязывать еще по одному. Под столбик 2. И вот сюда, как бы в верхушку столбика, еще по одному, как бы в промежутке. Раз, два, и вот сюда еще один. Раз, два, и вот сюда еще один. Я, кстати, взяла крючок чуть поменьше, чтобы столбики были более плотные. И продолжаем вдоль всей ручки, двигаемся. Вяжем. Еще такой момент, если вам кажется, что это слишком часто, вы можете вот эти серединки пропускать, просто вязать по 2 столбика под каждый вот боковой столбик с накидом. Возможно, вам покажется, что этого достаточно. Я сначала так начала вязать, но потом мне показалось, что редко слишком, и я решила вязать все-таки по 3. Ну, то есть 2, 1, 2, 1 и так далее. Поэтому попробуйте так и так, как вам больше понравится. Выберите тот способ. Я уже вот продвинулась до вот этого места. Так, я уже продвинулась до вот этих переходов. Здесь можно сделать ВТО, прежде чем начать обвязывать, либо после обвязки уже сделать, как удобно. Но я сейчас попробую сделать так. Если мне не понравится, то я, наверное, сначала отпарю, а может быть... В общем, двигаемся дальше. Здесь вот я дошла до перехода первого, вот он. Здесь также делаю, провязываю вот сюда в верхушку столбика и дальше под эти раз, два. Здесь вот в верхушку под столбик 2. Опять вот это соединение рядов и под верхушку, то есть под вот эти воздушные петли, верхушку столбика, под столбик. В общем, по сути ничего не меняется, все тем же мотивом идем. 2, 1, 2, 1, 1 вот сюда, 2, 1, воздушные петли, 2 столбика, 1 сюда, 2 столбика под столбик, 1 сюда,
Сейчас дойдем уже до основания сумки, до основной части. 1, раз, 2. Здесь получился такой, как будто с закруглениями такая боковая сторона. Так, здесь дальше. Вот сюда же, откуда выходил столбик. Под столбик. Раз. В каждый столбик. Просто под косичку. Здесь в арочку. Под каждую косичку. Раз. 2. Под арочку. Под каждую косичку, под арочку. И так двигаемся до следующей ручки. На следующую ручку переходим точно так же, довязываем до ее конца вот этого. Доходим, все точно так же проходим и встречаемся вот здесь. Я дошла до конца ручки. Вот наши первые столбик ряда 21. Вот наш ряд столбиками без накида, и вот первая косичка. Сюда уже не вяжем. Вот этот хвостик сейчас немножко я заправлю так, чтобы он не мешал мне. Просто его вдоль столбиков немного заправлю. Я его сейчас вывяжу просто. И приступаем к соединению. Вот так выглядит последний провязанный столбик у меня. И вот здесь, где мы начинали обвязку, первый столбик, который провязали в последний столбик ряда. Заходим крючком, берем рабочую ниточку и провязываем как соединительный столбик. Присоединились. Дальше вот эти вот косички мы будем соединять за вот эти вот половинки. Раз, два. Раз, два. Только вот эти крайние половинки косичек будем задействовать. Берем здесь половинку и здесь половинку. Вводим крючок, провязываем соединительный столбик. Эту половинку и эту половинку провязываем соединительный столбик. Так делаем соединение. Так. Последняя косичка и здесь последняя. Соединили, провязали. Вот так выглядит. И дальше провязываю как столбик, соединительный столбик. И дальше переходим к обвязке. Столбиками без накида. Все то же самое, как и на прошлой стороне, на первой. Все точно так же провязываем. Я одновременно прячу хвостик. Обвязываем, доходим до конца, обрезаем ниточку и закрываем. Еще такой момент. Можно было вот это соединение сделать до того, как мы начали обвязку, да, когда мы закончили две ручки. Можно было их соединить, сшить, отрезать ниточку, спрятать ее. Дальше взять новую нить, сделать обвязку, закрыть фальш петлей, обрезать, спрятать. Потом опять взять
новую ниточку, сделать обвязку, закрыть фальш-петлей, обрезать и спрятать. Ну, я не захотела делать слишком много вот этих обрезать, спрятать, много кончиков и начинать заново. Я решила такое безотрывное вязание завершить соединение. Поэтому, смотрите, можно сделать и так. Можно сделать, как я показала, можно сделать намного проще. Может быть, так будет даже красивее, не знаю. Я вот выбрала просто такой способ. Все, я провязываю до конца обвязку, делаю ВТО и завершаю. Выйду к вам уже с результатом. Ну вот и готова моя сумка полностью. Здесь я вот завершила, как и говорила, закончила вязание. И вот такое у меня завершение получилось. Вот такой филейный узор. При отпаривании я здесь все потянула, растянула, задала направление столбиком. Рафия любит пар. И придать нужную форму не проблема. Это место соединений. Смотрите, столбики, которые мы имитировали. То есть их сложно отличить от других. Поэтому вот место соединения, закрытия рядов почти не видно. Ну и вот такое вот получается красивое донышко. Вот такой вот закругленной формы. Такого эффекта я и хотела добиться, когда выводила эту сложную схему донышка. На первый взгляд сложную, но на самом деле можно очень быстро понять принцип, если хотя бы один раз связать. Давайте снимем размеры сумочки. Высоту я уже мерила, вам говорила 30 сантиметров, да, но добавился еще один рядок, вот 30,5, почти 31 сантиметр высота. Ширина сумочки получилась у меня 33-34 сантиметра примерно. И можно также замерить длину ручек. Длина ручки, вот основание самого, 37 сантиметров. Ну и ширина для ориентира 6 сантиметров. Я очень довольна результатом. Надеюсь, что у вас тоже все получится. Вот такая вот сумка у меня получилась. Я ее планирую дополнить мешком-вкладышем. Сошью двусторонний мешок на утяжке по размерам сумки. Можно также поставить органайзер вовнутрь или связать из такой же рафии какой-то кошелек или косметичку и вложить в сумку для каких-то мелочей. Большое спасибо вам за внимание, за то, что просмотрели мой мастер-класс. Я надеюсь, что он вам понравился и вы свяжете свои такие же красивые летние сетки из рафии. А может быть и не из рафии. Можно также связать из шнура хлопкового или полиэфирного. Спасибо.